Найт Шьямалан крайне неоднозначный режиссер. В его работах сочетаются интересные режиссерские и сценарные решения, а также структурная перегруженность, неприятно разбавленная стремлением к шокирующим сюжетным поворотам. В результате почти все работы Шьямалана получаются любопытными, но полюбить их сможет далеко не каждый. И это уже не вспоминая «Повелителя стихий», который не понравился, кажется, вообще никому. В итоге ко всем работам режиссера желательно относиться настороженно и не завышать лишний раз ожидания. Однако «Стук в дверь» все-таки заинтриговал на уровне своей концепции. Фильм основан на романе «Хижина на краю света» Пола Трембли, а эту книгу нахваливал сам Стивен Кинг. Пара из Эрика и Эндрю совместно воспитывают приемную дочку Вэнь. Втроем они решают отправиться на поездку в Нью-Хэмпшир, чтобы отдохнуть в небольшом загородном доме. Но их идиллию прерывают 4 незнакомцев, которые врываются в дом к семье. Их условный лидер Леонард заявляет, что миру скоро придет конец, и спасти человечество способна лишь добровольная смерть кого-то из Эрика, Эндрю и Вэнь. Психологический хоррор считается одним из сложнейших жанров в искусстве, ведь в нем невозможно просто использовать знакомые образы вроде монстров, чтобы нагнать жути. Психологический хоррор должен залезть в самое нутро человека, предложить что-то новое и нестандартное. С новым и нестандартным у Шьямалана всегда был полный порядок, разве что меру он зачастую не знает. «Стук в дверь» — именно та работа, которую от режиссера ждали уже очень давно. Частично тут заслуга качественного первоисточника, который грамотно обходится со всеми выбранными темами. Но важно понимать, что сам Трембли в написании сценария для фильма не участвовал. Основная часть работы легла на плечи Шьямалана, и у него получилось справиться с ней довольно достойно. Все 100 минут хронометража кино держит в напряжении, и это при том, что какой-то особой динамики внутри его нет. Все держится исключительно на взаимоотношениях 7 главных персонажей и интриги в основе всего сценария, который не ослабевает ни на минуту. При относительной камерности происходящего «Стук в дверь» все равно ощущается динамичной и идейно разнообразной историей. Она регулярно подбрасывает новые детали и моменты, которые заставляют сомневаться в мотивах происходящего. Но сценарий ни разу не вываливает слишком много информации на зрителя. Ведь многие хорроры губят как раз странное желание их авторов объяснить происходящее, расставляя все странные моменты по полочкам. Подобно убивает тайну сюжета и превращает кино из загадки в обыденность. В «Стуке в дверь» такого нет. Главная загадка останется не раскрытой даже после финала, но тем приятнее послевкусие истории. Оперируя давно знакомыми всеми темами семьи и самопожертвования, Шьямалан предлагает поучаствовать в своеобразном мысленном эксперименте о том, насколько далеко вы готовы зайти ради близких. Параллельно «Стук в дверь» высказывается о теориях заговора и влиянии масс-медиа на осознание общества. Фильм показывает формирование картины реальности через призму чужих слов и сводок новостей, которые никак не выйдет проверить. То есть «Стук в дверь» работает на каком-то из своих уровней еще как манифест. Да, несколько простой, даже банальный, но все равно искренний. Шьямалан в этот раз предлагает не чересчур перекрученные комплексные концепции, а эмоциональную человечность в попытках найти тепло друг в друге. Созревать основным мыслям фильма помогает и актерская игра всех местных звезд. Каждый персонаж тут получился запоминающимся. Их переживанием в стрессовой ситуации веришь. Отдельно хочется выделить Дэйву Батисту, который сыграл, кажется, свою самую серьезную роль. После «Стука в дверь» он наверняка для многих раскроется как отличный драматический актер. Съемная команда при производстве не ударялась в какие-то излишние эксперименты с постановкой и прочими режиссерскими приемами. Картинка и звук тут дополняют сценарий, а последний всегда находится на первом месте. Впрочем, достойно адаптировать роман в сценарий 100-минутного фильма уже задача не из легких, но «Стук в дверь» с ней справился. I will ask for the last time. Will you make a choice?